Скажи ей о том, что однажды услышав, я всю ее сущность прочел до конца. Казалось мне небо значительно ниже, чем наши земные простые сердца. Казалось мне солнце слабее намного, чем имя мое, прозвучавшее в ней, чем наша земная простая дорога, чем несколько прожитых ласковых дней. Скажи, расскажи про принцессу, про чудо. Скажи, что она — огонек в темноте. Скажи ей о том, что я вижу повсюду, как быстро ее испаряется тень. И как эта тень уживается в сердце и дышит и шепчет, скрывая нутро. Еще будет в вечности петься и петься счастливая сказка о самом простом. История вечно бегущих по миру, никак не способных до рая дойти. Скажи ей о том, что она моя лира, моя колыбель на нелегком пути. Скажи ей о том, что подобно шедевру, ее невозможно однажды забыть. Моя Афродита, Лолита, Гвиневра. Куда убежать от бессмертной судьбы? Куда убежать, чтобы снова быть ближе? Каких повидать королей, глупцов? Скажи ей о том, что повсюду я вижу ее озаренное счастьем лицо. Повсюду, повсюду все так же красиво собой излучает неистовый свет. Скажи ей о том, что забыть не под силу, а помнить так больно, что сил больше нет. Что день ото дня все черней, беспокойней, забавно-забавно, естественно, но... Скажи ей одно, без нее очень больно. Безумно, безлико, бесцветно, темно.